довольно серьезные психические последствия. Действительно может формироваться буквально панцирь. Почти всегда связано с реальной опасностью умереть. Ну, это же, прости господи, неинтересно. Это проходит, но иногда все-таки нет. Потому что человек становится вот таким вот. Встреча со смертью – это очень непростое дело. Здесь мама ни при чем, здесь COVID-19 причем. Вот здесь где-то живет. Человек жил, заболел, выздоровел, и все хорошо. Да уж, мне это нравится. Наши люди понимают, что они думают из телевизора. Кажется, вот то, что мы сейчас наблюдаем, не знаю, ты отмечаешь, нет, но мне кажется, сейчас вот это происходит, что есть довольно серьезные психические последствия. Да. Такие. И мне кажется, их несколько вот, в том, что мы можем наблюдать. Первое, такой очень серьезный феномен – это то, что принято называть посттравматическим стрессовым расстройством, ПТСР, и сам ковид, заболевание, или, если человек сам заболел и пережил какую-то опасность, или заболели его родственники, не дай бог, кого-то не стало, да, вот в такие ситуации. Вот в тот момент, когда это происходило, человек, скорее всего, переживал стресс, очевидный стресс, да, такое событие сильное. И у него было, скорее всего, такое острое расстройство, то, что называется острое стрессовое расстройство. Но в силу разных причин он вот это острое стрессовое расстройство мог переживать каким-то специфическим образом, что, условно говоря, не все допережил, не совсем справился. Да, мне кажется, я согласна с тобой полностью. Мне кажется, дополнительным куском переживания этого состояния является еще интоксикация, которую человек переживал, само воздействие вируса, воздействие гормональной терапии, которая была. Интересно. Это дополнительный еще есть фактор, прямо биологический, который усиливал, наверное, вот эти переживания. Да, наверное. И получается, знаешь, вот такое ПТСР, посттравматическое расстройство, оно наступает не сразу. Вот человек переболел, прошел месяц, 2, 3, 4, 5, 6, и вот на этом расстоянии 1-6 месяцев, так классическое, да, такое расстояние, мы можем обнаруживать такие очень специфические симптомы. Их часто не связывают с последствиями самого события. У человека появляется такая иногда сниженное настроение, депрессивность, у него появляются какие-то воспоминания, так называемые флешбеки, как будто бы вот оттуда события начинают все время лезть в голову, иногда буквально как картинки оттуда. У него тревога повышается, много там таких феноменов, и он удивляется очень, мне кажется, пугается иногда, пугается, да, потому что как будто с ним происходит что-то такое сильно необычное, и редко связывает вот то, что с ним происходит, с вот тем событием, которое он пережил. А фактически развивается вот тот самый феномен, который называется посттравматическое расстройство. Довольно серьезная история, и происходит она довольно часто. То есть, в принципе, условно, каждый 10-й переболевший может иметь вот это расстройство. И мне кажется, это просто надо отслеживать, знать, просто знать, что оно происходит. Вот то, что происходит, это вот это ПТСР. Как ты думаешь, сам человек может с посттравматическим стрессовым расстройством совладать или все-таки без помощи не обойтись? Трудно сказать наверняка, но я думаю, что иногда в легких вариантах это проходит. Достаточно поддержки, наверное, поддержки окружающих, когда люди могут об этом говорить, когда можно делиться что человек сам знает, что происходит с ним. Но иногда все-таки нет. Иногда лучше сходить к врачу, лучше к врачу-психиатру, иногда обратиться к психотерапевту или к психологу, который занимается вот такой работой, потому что там есть специфические процессы, которые самому не отловить. И вот мне кажется, что центральный, там такой бывает момент центральный, потому что посттравматическое стрессовое расстройство почти всегда связано с реальной опасностью умереть. Там была угроза для жизни. Так она фактически была. Да, и ковид была. Конечно, люди действительно и умирали, конечно, к сожалению. и умирали. И
И поэтому вот этот страх умереть, человек реально столкнулся с такой опасностью. Ну да, Либо сам, смертельной. либо у близких, либо у кого-то очень важного. И его организм на это очень серьезно реагирует. Потому что вот эта встреча со смертью – это очень непростое дело, и такой разрыв происходит. И здесь, конечно, нужны люди, которые умеют профессионально с этим поработать. Потому что, и мне кажется, кстати говоря, очень важно не пугаться, потому что если появилась эта симптоматика или прямо очевидный страх умереть, ну, иногда это могут формироваться не только ПТСР, но и фобии. Да, да, и мне кажется, что вот это очень важный момент о том, что мы должны понимать тогда в ПТСР, у нас есть определенная симптоматика тревожности, страха, там еще какой-то, флешбеки. Да, вот эти воспоминания, тогда важно или обратиться к специалисту, или немножко подождать и обратиться к специалисту, если не пройдет. Да, и мне кажется, наряду с этим возникает иногда еще и, знаешь, такие феномены, видела, наблюдала, такие просто некоторые повышенные тревожности. И даже не в рамках такого серьезного состояния, которое точно нуждается в коррекции специалиста, практически всегда нуждается в коррекции специалиста. Я, знаешь, с такими вещами встречалась, как тревожность, повышенная тревога. Да, когда, то есть так как будто бы все время везде есть где-то какая-то опасность, ну, знаешь, мне кажется, часто, не знаю, подтвердишь, нет, вот бывает вот такая какая-то специфическая, она вот здесь где-то живет эта тревога. Здесь, да? А если так она сильно гнетет здесь, это скорее даже тоска. Тоска. Ну, да, тоска, которая такая вот загрудинная, даже боль может быть, а тревога это скорее даже в солнечном сплетении, да, скорее в солнечном сплетении такое ощущение надвигающейся опасности, такое ощущение, что может что-то случиться, хочется звонить близким, узнавать, все ли они доехали, уехали, приехали. Да, вот это вот такая тревожность, так мы ее так и назовем, это так классно показала вот так вот руками, потому что действительно может формироваться буквально панцирь. То есть человек иногда, который не очень замечает свои чувства, он может заметить, что он тревожный. Дышит мало, так он как замирает немножко. Он замирает по такому помышечному панцирю. Да, Вильгельм Райх, да, вот австрийский психоаналитик, он же описал вот эти мышечные панцири прекрасно, да, потому что человек становится вот таким вот зажатым, потому что он пытается справиться с тревогой. Вот. И мне кажется, здесь важный момент по поводу тревоги именно в постковид, потому что психологи, психотерапевты привыкли видеть тревогу как некий сигнал о каком-то психологическом неблагополучии, да, в котором нужно разобраться. Да. Психиатр это как симптом расстройства там, и так далее. Здесь, мне кажется, у нас все-таки немножко другая история. Да, это такая постковидный синдром, который характеризуется в том числе и тревожностью. Все-таки такие травматические последствия. То есть реально было сильное событие, длинное событие, иногда короткое. И есть вот и тревога такая, часть травматических переживания и этих процессы, событий. которые происходят. И биологические всякие И биологический фактор, и просто такого психологического волнения, что происходит. То есть не обязательно... Неизвестность. Неизвестность. То есть вот у тревоги есть несколько факторов, на мой взгляд, почему она возникает. Первое, это, конечно, неизвестность. Вот я совершенно с тобой согласна. Потому что, конечно же, мы не знаем, что происходит. Особенно в начале. Особенно в начале тревожности, мне кажется, было гораздо больше, потому что вообще было непонятно. Да, сейчас все-таки есть вакцинация, все-таки есть какая-то положительная динамика там, и так далее. Вот. И мне кажется, еще есть несколько факторов, которые влияют на эту общую тревожность. Один фактор – это когда изнутри человек уже был тревожный. Когда уже изнутри это что-то было, что до болезни. До болезни. И он уже был какой-то, не знаю, очень остро реагирующий на ситуацию, ночью пробуждающийся как от толчка, или у него все время за всех боялся. И, конечно, постковидный синдром у этого человека будет протекать, знаешь, в таком в аккумулирующем эффекте, в суммирующем таком состоянии, когда его будет просто больше. Грубо говоря, эта тревожность, она будет накладывать. Да, вот знаешь, вот это интересное место, сейчас, прости, немножко, мне кажется, что в принципе такое серьезное событие, как пандемия, она вполне усиливает все, до вот эти преморбидные, как говорят врачи, до заболевания, до события, усиливает много черты, способы, паттерны, способы справляться с ситуациями. И усиливает и заостряет. То, что называется невротизация, усиливает, заостряет. И мы имеем дело со многими феноменами, например, там, фобии какие-то, навязчивости. Они могут быть последствием вот этого ПТСР, в том числе, или какими-то последствиями вот этого события очень стрессового сильно, угрозы жизни.
или вот усилением чего-то. Усилением чего-то, либо да. сопровождающим просто вот этот непростой путь. Мгм. Да, потому что мне кажется, что здесь существует еще и влияние средств массовой информации. Да, Они ой, пугают очень. да, потому что Очень. действительно вот таких вот историй, что человек жил, заболел, выздоровел и все хорошо, понимаешь? Ну это же, прости господи, неинтересно. Да, мы сначала боялись того, что мы заболеем и умрем. Потом мы стали бояться, что мы привьемся, у нас будут тромбозы. Да? Потом мы, ну, я так немножко утрирую, может быть, подсмеюсь на этом, но все время средства массовой информации подкидывает нам материальчика для нашей тревоги. Да. Да, полежков в огонек, да, для того, чтобы она разгоралась. Знаешь, мы полгода жили как на войне. У нас были сводки с фронта. Да. Утро, да, и сводки с Совершенно фронта. точно. Знаешь, это я бы хотела здесь еще пошутить тоже, знаешь, это Виктор Пелевин в Generation P, по-моему, он написал о том, что, или другое произведение, не помню, он сказал, что наши люди понимают, что они думают из телевизора. Да. Это, конечно, утрирование, это, конечно, метафора и шутка, безусловно, но на нас влияет то, что льется из средств массовой информации, из телевизора, из компьютера, действительно, мы жили. В связи с этим, знаешь, хочется немножко сказать, что вот если, если человек замечает у себя усиление чего бы то ни было, страха, волнения, тревоги какой-то, он замечает какие-то особенные процессы, и он помнит, что полгода назад у него было заболевание, то, в общем, можно не сильно пугаться, а просто предположить, что это некоторые последствия. Вот мне кажется, что с ними можно как-то справиться. Да, вот мне тоже кажется, что это вообще вопрос очень важный. Что сейчас вот эта тревожность, да, и да, есть депрессивность, да, если интересно, тоже можно это обсудить. Вот в этой тревожности не надо искать психологических факторов. Таких совсем глубинных. Да, не надо разбираться с мамой долго. Да. Нет, здесь мама ни при чем, здесь COVID-19 причем. Вот. И вот это, мне кажется, дополняет наш арсенал некоторых точек наблюдения, как специалистов в том числе, да, что мы можем смотреть, что это может быть, конечно, и вопросы с мамой, которые важно разбирать, а это может быть реальные последствия просто COVID-19, просто постковидный синдром. И тогда здесь просто обычные средства, как справляться с тревожностью, когда мы находим способы реализации своего возбуждения. И если мы его чувствуем, эту тревогу, если мы ее приписываем и понимаем, что это связано с постковидом, не надо делать ее основной темой своей жизни. Не надо искать причин, не надо мистифицировать эту тревогу. Знаешь, вот, не знаю, я вот такое видела, как люди говорят, наверное, это предчувствие чего-то плохого, наверное, чего-то произойдет. И это ужасно, что люди продолжают жить вот в этом напряжении, предчувствии чего-то плохого, а на самом деле это просто феномен, который пройдет. Фактически, может быть, им надо вернуться или с близкими, или с друзьями, ну или если это невозможно, пойти куда-то к специалистам, психотерапевтам, психологам, поразговаривать о тех переживаниях, иногда просто поразговаривать о тех переживаниях, которые были. Да? Ну, вот в процессе заболевания. Просто назвать их. Иногда просто называние очень помогает. Да, просто поговорить о том, что меня пугало, что для меня было неприятным, о чем я волнуюсь, какие у меня есть, не знаю, катастрофические фантазии о том, что может происходить. На это можно посмеяться, это можно услышать разные какие-то точки зрения, да, и это точно будет уходить. То есть здесь, мне кажется, да, если мы говорим про ПТСР, то скорее помощь специалиста, вот эта тревожность, мне кажется, мы можем справляться сами. В хорошем смысле слова здоровым образом жизни, да, когда мы реализуем свою тревогу в некоторой активности, и хорошими людьми, и разговорами, как мы с тобой про ковид, который нас уже, видимо, не будет пугать, потому что мы о нем много говорим. Да уж, мне это нравится. Да, и еще феномен. Полезные разговоры. Полезные разговоры про ковид. Это правда полезно. Не в том плане, что страшно, что будет, да, не в нагнетающем плане, а скорее про себя, что я проживала, что я чувствовала, или что я продолжаю чувствовать в процессе вот этой все равно еще существующей пандемии.